Я сейчас уколюсь. Сори за кофту. Ну. Водой прыскают в глаз, пугают. Потом второй раз приходит. Вообще трэш. Надо наказать. Вот так вот наши учителя следят за детьми. Привет, я на ютубе, ура! Пена. У меня будет бровь, как глазка. Да? Так, первый вопрос какой? Я смотрю туда. Нет, на Карину. Я смотрю на Карину. Еще чуть-чуть туда. На Карину смотрю. Так, ну как организован сегодняшний день и к чему он приурочен? Здравствуйте. Как организован сегодняшний день и к чему он приурочен? Традиционно каждой школы Нет, давайте все сначала. Традиционно каждый год по всему миру празднуется День учителя. Это международный праздник. Мы жили в режиме пандемии 2 года. И наконец-то локдаун снят, но не полностью. Но в этом году мы решили провести в нашей школе День самоуправления, посвященный Дню учителя. Наши старшеклассники, начиная с 9 по 11 классы, в этом году, в этот день проводят все уроки по расписанию. Они распределили классы между собой. И таким образом мы сегодня проводим День самоуправления. У каких классов ты сегодня вела уроки и по каким предметам? Сегодня у меня был 9 Б-класс, был 8 В-класс и был также 6 В-класс. Проводила я уроки литературы и ИЗО. Какие трудности возникли во время уроков? Трудностей особых таковых не было, были только трудности в плане дисциплины младших и старших классов, когда просто пытаешься что-то объяснить, а тебя немного не слушают. Прадедушка Абрам Петрович, Ганнибал, араб Петра Великого. Можете записать просто то, что мать его, Надежда Осиповна, приходилась внучкой араба Петра Первого. Самые трудности это, наверное, что дети веселятся очень часто на уроках. То есть не слушались? Не слушание учителя самое сложное, чтобы ученики слушали учителя. А неуважение, типа к учителю. Но я у них не учитель, они во мне ребенка так же, как они видели, и несерьезно относились. Давайте я вам расскажу немножко о Великобритании тогда. Великобритания была с самых древних времен такой самой успешной страной, у кого была самая, так скажем, на высшем уровне модернизация. Все знают, что это такое модернизация? Сложностей никаких не было, вообще класс замечательный, он мне понравился. Ну, мы с ним очень хорошо сдружились. Что еще? Было здорово. Почувствовала себя классным руководителем, как будто бы. Мне понравилось. Я все. Как вообще дисциплина, как они отнеслись к тому, что вы тоже такой же, как они, ученик, преподаете? Вот у 7 А все было отлично, а вот в 7 Г есть трудности кое-какие. В чем заключается трудность? Не слушаются и просто на своей волне, так сказать.
фотосессии. Видео. Имя твое там выведу внизу, там, в твиттерах. Окей, я как-нибудь красиво сяду. Так, Алексей, что ты сегодня, будучи директором, сделал? Так, сегодня, будучи директором, как бы это ни звучало, на самом деле было довольно-таки интересно, потому что ко мне подходили мои уже не одноклассники, а коллеги, учителя. Они подходили, спрашивали, где уроки, что делать. Я им подсказывал, в каком кабинете у кого какой урок, и типа, что у них проходить, какие предметы. И также мы ходили по школе, следили за порядком, чтобы дети... Дети, кстати, очень наглые. Они берут и раскидывают мусорку. Это вообще, это unstayed, не в законах. Так, Алексей, а ты, если бы по-настоящему стал директором, какие бы указы ты издал? Указы, приказы? Ну, было бы, знаете, классно, я тут задумался, что вот единая школьная форма у всех абсолютно. С 1 там по 11 класс. Было бы так красиво. Я сейчас хожу по субботу. Ну, сегодня суббота, понятно, большинство без формы, потому что у большинства классов, как я понял, уже день без формы — это суббота. Но я ходил бы и прикольно бы так выглядел, когда у всех абсолютно единая форма. Все такие одинаковые, красивые. Ты знаешь, форма на самом деле есть, просто не все ее носят. Что бы ты сделал, чтобы все носили форму? Наверное, я бы ее перемодернизировал, сделал более такую модную, современную и стильную. И в более красивых тонах. Я бы ввел еще дополнительные предметы по типу что-то зарубежного больше, изучение китайского языка там. Потому что сейчас как бы по данным обстоятельствам английский уже не особо выгодно учить. Но думаю, как экзаменов все-таки у 11 классов не добавлять дополнительных предметов, потому что у них и так запара сейчас идет по основным предметам и по предметам, которые сдают экзамены. Поэтому думаю, можно было бы добавить китайский, там, не знаю, какие-нибудь более такие вводные предметы для классов, которые более свободные. После сегодняшнего дня у тебя поменялось как-то мнение, отношение к урокам или появилось желание стать учителем? Да, у меня, в принципе, с детства было желание быть учителем. Сейчас немного появилось еще больше желания как-то это реализовать, мечту в реальность. Контролируйте. Так. Все, давайте снимаем. А нормально слышно будет? Ну, чуть поближе держи. Так вот. Пристегнуть надо или как? Может, вот сюда, вот в эту, чтобы не прокалывать? Дубли будут? Да. Вот вырезать. Вот. Меня слышно будет? Ну так, не особо. Шум. Так. Как вы решили стать учителем физкультуры? Так, учителем физкультуры. Случайно, скажем так. Я хотела стать медиком, но учитель физкультуры, который работал у нас в 10 классе, Егоров Юрий Дмитриевич, он переходил работать в ЯГУ, в то время было ЯГУ, вновь открывшийся факультет педагогический. Ну и пригласил меня с собой туда. Говорит, давай пойдем вместе. Ну все, я пришла, а там, когда пошла уже отучилась, пошла на практику в школу. В 3-4 курсе у нас была практика в школе. Ну и там поработала, мне в принципе понравилось. Но начиналась все равно, я не со школы, а начиналась с детского сада. А потом с детского сада перешла в школу. Ну так и вот задержалась здесь. Ну, вы знаете, да, я принадлежу династии педагогов. У меня бабушка, дедушка, мои родители были в свое время учителями. И, наверное, надо сказать, что все-таки, когда я заканчивал университет, ну, большого желания работать учителем не было, конечно, но амбиции были большие, это было понятно. Но в итоге, когда я оказался в стенах школы, у меня это очень хорошо начало получаться. И с тех пор я вот подумал, что профессия учителя, она очень драгоценна, очень важна.
Наверное, осознанного решения стать учителем не было. Когда я училась в школе, я хотела быть врачом, учила химию, биологию. Потом случайным образом стала студенткой факультета иностранных языков. Учителем становиться не собиралась, но, видимо, звезды легли и карты легли так, что я должна была остаться здесь, в школе. Мой внешний вид нормально? Вообще блестящий. Да, смотрите на Карину. Так, здравствуйте. Как долго вы работаете учителем и как вы пришли к этой профессии? Учителем я работаю примерно 4 года. До этого я работал моя первая школа это в Краснодарском крае, школа 35. И после этого я поехал в Мирный, так сказать, в Якутию. И работал там примерно 6 месяцев. Потом поступил в магистратуру и устроился работать в нашу школу. Вообще-то я мечтала вначале быть не учителем химии, а криминалистом в области юриспруденции, так будем говорить, да? Потом, когда я поступала, уже попала на химическое отделение, понятно, что так сложилось, что окончила химический факультет. А когда окончила, после окончания, естественно, передо мной стоял вопрос выбора. Вначале мне предлагали различные лаборатории, аспирантуры. В общем, частично я продолжала учиться. А потом уже думаю, надо попробовать вообще-то немножко себя каким-то образом, да? Решила попробовать. И поехала работать в Ленский район учителем химии. Вы не жалеете о своем решении, что вы все-таки стали учителем? Нет, ни одной минуты не жалею. Сегодня на школе проходит день самоуправления. Вы, наверное, посещали какие-то уроки. Как вам вообще сегодня? Да, я посетила 3 урока. 2 урока в 5 классе, 1 урок в 7 классе. Очень было интересно наблюдать. Я понимаю, что ученики, которые проводят урок, это отражение тех впечатлений об учителях. То есть мы как будто в зеркало смотримся. Помните ли вы свой первый урок и какие у вас были трудности? Первый урок в школе у меня был в начальном звене. Сейчас не могу сказать точно, какой это класс был, но мне было не так сложно, потому что я перешла с детского сада, а в детском саду я работала с детьми подготовительной группы, поэтому у меня как такового не было. Единственное, почему... Сейчас, нет, наверное, была сложность. Когда мы в 1997 году зашли в здание этой школы, у нас еще эти 2 зала, большой и малый зал, они были не готовы, не сданы. И мне приходилось проводить уроки в актовом зале. Мы там выносили все кресла, а актовый зал уже ступеньками идет, поэтому сложность была там. И мне приходилось проводить нетрадиционные уроки, так как все-таки ступеньки, там мы задействовали в работу еще и сцену. Все-таки это по технике безопасности тоже было не так, скажем, уютно, комфортно было проводить уроки. Это была единственная, которая для меня трудность была, это был актовый зал, не спортивный зал. Там работала почти что год я так работала, а потом уже малый зал зашли, и все нормально стало. Трудности с запоминанием слов я решил эту проблему с помощью карточек, с помощью заучивания, с помощью современных программ. И так обучался. Преодолел свою проблему, можно сказать. Как у всех молодых учителей. Иногда плакать приходилось. Да, молодые учителя часто плачут, потому что иногда что-то не получается. Однажды даже пришла к своей учительнице, говорю, вот так и так и так. Она говорит, ничего, все так начинали. А потом, когда уже поняла, что как надо работать с детьми, тогда все встало на свои места. А поначалу всем бывает трудно, не всегда дети слушаются. Абсолютное отсутствие какого-либо опыта работать с детьми, тем более разновозрастными, тем более разница в возрасте у нас тогда была совсем маленькая. Я 5 лет, скажем так, со старшеклассниками работал,
И там они, ну, грубо говоря, не сильно уважали до того момента, пока не начались зачеты. Какие пожелания можете сказать нашим учителям? Я вообще считаю, что школьная жизнь полностью зависит от учащихся на очень большой процент. И от того, как они планируют школьную жизнь, она становится более интересной и насыщенной. И думаю, что наши дети, которые сейчас учатся в старших классах, в этом плане они очень продвинуты. И в дальнейшем, тоже в этом учебном году, они будут проявлять инициативу, и год у нас пройдет очень ярко и весело. Какие пожелания можете сказать нашим учителям? Нашим учителям я бы хотел пожелать творческих успехов, самое главное, и находить время для того, чтобы саморазвиваться, чтобы читать различную литературу, которая не касается их тем, быть разнообразным, смотреть, может, фильмы, расширять кругозор, может быть, даже поиграть в какие-нибудь игры компьютерные и так далее. Какие пожелания можешь сказать нашим учителям? Ну, это побольше здоровья, чтобы они всегда оставались такими же красивыми, понимающими учителями, любимыми, добрыми. Нашим учителям я хочу пожелать творческого подхода к урокам и оставаться как можно дольше в профессии, потому что первые 2-3 года еще непонятно, для чего ты в школе, нравится тебе там или нет. То есть приходишь туда в таком состоянии, ну, работаю. А само уже осознание от того, что ты учитель, это приходит уже, скажем, по прошествии, может быть, 5, 8, 10 лет, что да, действительно ты учитель, и ты хочешь работать дальше в этой школе. Вот единственное, что я хочу, долголетие в этой профессии. Что можешь пожелать нашим учителям? Терпение. Что можете пожелать нашим учителям? Ну, всем, во-первых, здоровья, терпения. Это тяжелая профессия, в которой нужно огромное терпение. Ну и, конечно, самое главное, чтобы любовь была к детям, чтобы было желание с ними работать. Потому что если без желания и без любви в школе очень трудно работать. Поэтому это, как говорят, специфичная профессия. Спасибо большое. Какие пожелания можешь сказать учителям нашим? Терпение и труда. У них очень тяжелая работа, которая нужна для всех нас. Все. А ты понял это сейчас, да, или раньше? Только сейчас. Что вы можете пожелать нашим учителям? Нашим учителям терпения и хороших учеников. Спасибо большое. Все желают терпения. Что можете пожелать нашим учителям? Я хочу пожелать, чтобы у каждого учителя было огромное желание работать. Что можешь пожелать нашим учителям? Могу пожелать единственное терпения с нашими учениками. Могу также пожелать, чтобы в дальнейшем было все хорошо и не подводили сами ученики, потому что некоторые ученики даже сегодня сумели сорвать уроки. Все, спасибо большое. Самое главное – терпение. Терпение, умножение. Здоровье. Да. Масти. С Днем Учителя! С Днем Учителя! Ура, все.